Доброго времени суток. Всем благодарю вас за просмотр, лайки, подписки, комментарии. Желаю всем добра, любви, новых начал. Мы переходим к раскладу из 3 вариантов на 3 варианта. Тема расклада будет такая. Разбежались, а он и она снова стучат в дверь. И что с этим делать? И что с этим делать? Что с этим делать? Первый вариант. Первый вариант. Вы разбежались, а он или она стучит в дверь. Второй вариант. Вы разбежались, а он и она снова стучит в дверь. И третий вариант. Вы разбежались, а он и она снова стучит в вашу дверь. Так, выбираем. Кто не успевает, ставим на паузу. А мы погнали. Первый вариант. Расклад общий. Вы кто будет смотреть, чтобы понимали, что расклад общий. В принципе, они все общие расклады, потому что записан на широкую аудиторию. Так. Разбежались, а он у нас снова стучится в вашу дверь. Стучится, причем с агрессией, со скандалом, дабы вас растоптать, уничтожить. Опять же, на личности не буду переходить. Мужчина, женщина, неважно. Тут идет такая информация. Каждый смотрит для себя. Мужчина смотрит, что там женщина, женщина смотрит, что мужчина. Здесь именно касается тех, кто разбежался, отношения закончил, а снова проявляется. Для чего? Доказать свою силу. Здесь что-то с материальным связано. Споры о детях, о недвижимости. Здесь прям такое ощущение, как будто это все недавно произошло. И еще люди на эмоциях, еще как-то вот прям вот что-то такое еще кипит, еще не успокоились эти страсти. И здесь доказывание друг другу, кто прав, кто кто виноват. Здесь не надо этого делать. Здесь, наоборот, надо успокоиться. Мужчина говорит, что я тут всего добился, что я рулю, я денег давал, я зарабатывал, я там куда-то ездил. Да, и как бы хорошая зарплата у меня была, что это я все сделал. А женщина говорит: нет, дорогой, ты меня обманывал. У тебя кто-то есть. Кто-то был. Здесь какая-то ситуация такая, что разбежались как будто из-за какого-то нехорошего момента. Мужчина и женщина. Тут 2 женщины, а 1 мужчина. Здесь какая-то такая ситуация интересная. Берем. Ну, так и что в итоге-то? Что с этим делать-то вообще? Что с этим делать-то? С этой агрессией совсем. Что поступить-то? Как поступить-то? Да никак идти в свое новое. Обнулять свои страхи, сомнения и идти в новое. Семья, да, была семья, было все хорошо, все замечательно. Вот. Ну, как бы это не последние люди. И как бы здесь, во-первых, самое главное не сомневаться в своих действиях. Вот. Кто бы сейчас не смотрел, мужчина или женщина, вы делаете это правильно. Вы должны пойти в новое. Вы не должны закрываться от социума, вы не должны бояться людей. Вы не должны бояться выйти замуж или жениться, да, в очередной раз. Потому что люди
есть и хорошие, так скажем, да, грубо говоря. Еще что хотят? А тут смотрите как. Если смотрит мужчина, я вам так скажу, бояться этого не стоит, да, вот это вот всего продолжения личной своей жизни. То, что прошло, то прошло, потому что здесь полное разрушение идет. Здесь закончится эта вся ситуация, здесь не будет, так скажем, продолжения каких-либо отношений. Вы просто друг друга отойдете от слова совсем. Для мужчин вот эта информация, это для женщин. Мужчина смотрит, да, который я могу так сказать, вы на своем пути, вы идете правильно, у вас есть все возможности, все силы, у вас есть достаточно такой уже устоявшийся какой-то склад, ваш устой вашей жизни, да, вы идете по определенному, как это сказать-то, не традиция. У вас уже есть конкретный костяк, вашей цели, вашей жизни, и вы уже знаете четко намеченный путь. Вы идете правильно, и это будет хорошо. Вы управляете своей жизнью. Вы сами собой управляете. Не кто-либо вами манипулирует, а вы можете манипулировать людьми. Но ими можно манипулировать, ими можно людей как бы управлять людьми, но это должно быть адекватно, справедливо и не наглее. Вот. Тогда у вас все будет хорошо. Для женщины идет. Женщинам нужно немножко подождать. Подождать, победа будет за вами. Здесь духи рода, здесь все будет по справедливости. Здесь все будет правильно, как должно быть. Просто если он мужчина, он не должен сейчас впадать в сомнения, в истерики, там, в панику, там, не знаю, как-то вот разбитость вот этого, да, страхи какие-то. Это нужно сейчас отсекать и идти вперед. Женщине нужно немножко подождать. Победа в любом случае, что здесь будет однозначно. Женщине попадется мужчина ее мечты, но придется побороться, потому что там будет какая-то здоровая конкуренция такая прямо. Такое ощущение, как будто с вами будет кто-то конкурировать. Мужчина этот на расстоянии. Мужчина этот на расстоянии от вас. Но он уже есть в вашем пространстве. Сейчас у этого мужчины, это для женщин, у этого мужчины сейчас идет какая-то возня с какой-то дамой. Но это скоро закончится, и скоро будет возможность встречи с вами. Это что-то новое будет. Я благодарю первый вариант. А мы переходим ко второму. Так, разбежались, а он и она снова стучат в дверь. Что здесь за ситуация? Что нужно делать? А он и она стучит снова в дверь. Второй вариант. Что это за ситуация? Что делать? Что делать? Очень тяжело пережить, уйти от этих мыслей, начать сначала, начать с нуля. Очень тяжело над собой работать, себя собрать в кучу. Постоянно какие-то мысли идут негативные в плане того, что не пошло бы все полем, лесом, не послать бы всех из прошлого именно полем, лесом. Закончить все это общение, все вот эти контакты, все оборвать и жить в свое удовольствие. Ну так а что делать-то с тем, с кем разбежались? Что это? Заблокировать нахрен. Всю эту любятину, все вот это вот то, что предлагается, давай начнем сначала, давай там это, там туда-сюда, блокировать надо и все. Здесь не будет ничего хорошего, потому что здесь будет постоянно какие-то эмоциональные качели. Здесь человек не изменится. Он будет дальше пытаться вас победить, дальше пытаться вас будет подавить. Вот. Выкачивая из вас всю ту стабильность, которая вам присуща. Силы будет качать из вас. И ждать.
Стоит ли вообще заморачиваться? Нет. Здесь закрыто. Постоянно будете с этим человеком бороться. Человек не изменился. Совершенно. У него та же самая цель, как и было. Просто с вас брать. То есть энергообмена здесь нормального нет. Не было. Так скажу. И если там что-то будет говорить, обещать, там, я там этого делать не буду, я там, потому что здесь, ну, прям очень тяжело. Тут тяжелый, во-первых, разбег был, очень тяжело было отпустить, потому что постоянно какая-то надежда на то, что, блин, а может еще вот так попробовать, а может чуть-чуть еще подождать. Вот долго не было именно принятия решения, второй вариант. Так, переходим к третьему. Ох. Чем дальше, тем круче. Третий вариант. Вы разбежались, а он снова стучит в дверь. Женщина ушла. Женщина ушла, потому что поняла, что живет в каких-то иллюзиях, теряет свои шансы. Чем дольше ждешь, тем хуже положение становится. Ох, какие тяжелые карты. Очень тяжело. Очень тяжело. Здесь прям со свистом все улетало. И тут даже не деньги. Здесь все летело, вот как сквозь пальцы все. Очень большая энергопотеря. Ну и вот он щемится обратно. Что с ним делать? Он или она, неважно. Что с ним делать? Что с ним делать? А закрывать, защищать себя, деньги, работу. Тут идет еще про работу как-то вот. Что-то с работой связано. Защищаться. Конкретно закрытости не вижу, чтобы все отправили, да, указали путь-дорогу. Что с ним делать? Во-первых, не зацикливаться на себе, не искать в себе причины. Здесь говорится о том, что нужно не в себе искать причины, не только в себе искать какие-то причины, почему так все произошло. Здесь нужно идти и развиваться, здесь нужно обучаться. Кому-то, возможно, действительно тут нужно пойти куда-то поучиться, да, к чему-то научиться, новые навыки, новые профессии, что-то приобрести. И это вам придет. Это вам как свыше дадут знак, либо какая-то подсказка будет о том, что вы поймете, что, блин, а почему бы не заморочиться и не научиться мне этому приобрести новую профессию? Здесь у вас толчок будет из вот этого всего, что было, толчок будет такой, что вы приобретете либо новые навыки, либо новую профессию, либо новый путь у вас будет какой-то. Но там придется как-то вот поучиться, либо квалификацию поднять. Да, причем это очень быстро будет. Очень быстро будет. Вот эта вся борьба, возня вот это вот с бывшим, это все закроется, все разрушится. Так а с ним что делать? Понятно, что надо идти вперед. А с ним-то что делать конкретно? Что с этим человеком делать, который пытается вернуться снова, стучит в дверь? Опять говорит, не показывай то, что у тебя есть, что ты приобретаешь. А почему? Типа защищай свою работу, свое детище, свои начала. Держи в тайне. Почему? Почему? Потому что он захочет вернуть все обратно. Полюбятия ни при чем. Что-то карты сегодня прям неразговорчивые вообще. Так сегодня тяжело расклады идут. Как себя вести третьему варианту с этим человеком? Как себя вести?
Отсекать привязку, зависимость. Вы еще зависите от этого человека. Поэтому говорят, ничего не рассказывай, что у тебя происходит, какие положительные моменты в твоей жизни, особенно касающиеся работы, денег. Ничего не рассказывай, защищай, потому что этот человек захочет тебя обратно к себе притянуть по вот этой привязке. Вам нужно обнулить эту привязку, отсечь ее. Там, не знаю, используйте там, ну, там, руноставы или отжиги делайте. Надо вот это убрать. Это самый лучший будет способ. Третий вариант. Я вас благодарю. Всем пока-пока.